Привет, ребята. Поздоровайся. Всем привет. Еще раз. Привет, ребят. Скажи, куда мы едем? Мы едем в Утюрс. Жарко, да? Мне сейчас, мне кажется, эта камера просто разрядится и все. Снимай ее опять с камеры. Я разрядится сейчас камера. Я буду снимать на другой камере. Значит, Жарит, тут шашлыки нет. у меня ребят, у меня есть запасная камера на всякий случай, потому что сейчас я не знаю, сколько на этой камере процентов. Я не знаю, сколько на этой камере процентов. Ну, сейчас мало процентов там. Я буду снимать на другой камере, если разрядится. Раньше детям поедем. Давай потихонечку. У меня камера вот так делается. Давай. Ко мне ближе. Ребят, мы продолжаем. Что у меня? У меня много туса. Едем. Я к вам вернусь. Вот, ребят, мы подъезжаем, да, ребят? Скажи, кто-то. Привет, ребят. Это вроде влог течет. Вот, мы подъезжаем. Через кого выходим? Через кого? Давай, на тогда возьми вот это. Отлично. Только откроешь дверок. Сегодня еще песок привез, да? Это было. Я тебя спрашиваю. Не приехали. Ну, белый какой-то стал. Я пристегнулась. Реально, ты тоже? Все, вылазь. Давай, возьми еще тут. Да, возьми пакет, сумка у тебя на тебе. На мне. Вылазим. Только дверь закрой, что у меня руки заняты. Блин. Твой шокер упал. Ну, баба, ну нафига ты? Ну чё, ты? Да не могу я. Все, закрывайся. А вот это наш старый, да, песок? Песок, да. Что-то отсыпали, что ли, да? Или нет? Нет, Сергей отсыпал. А, Сергей отсыпал. Есть. Ой, ребят, идем. Какая красота! Пол много на кровати. А что вы? На первом этаже. Вот, ребят, мы сейчас пойдем на Урал. Только не снимай, ребят. Я вот хотела туда все. Идемте, ребят, тут посмотрим. Пройдем, идемте посмотрим. Ну как-то, ребята, вот так. Пошли здесь пройдем. Ребят, мне... Давай я первая пойду. Давай. Ребят, мне страшно. Я еще иду с телефоном. Ой, не с телефоном, а с камерой, извиняюсь. Я вообще... Мне страшно. А нет, тут получше, да, стало? Держимся за вот эту. Боб. Тихо. Все хорошо. Равновесие. Нет. Я сейчас еду. Все, Ты спасибо. телефоном не снимай, ты же видишь, какая опасность. Ты телефоном сейчас снимаешь. На YouTube. Ребята, у меня всегда говорит, что я с телефоном, это камера. Но я на камеру снимаю, все хорошо. Да стой, я еще не съехала тут. А тут пониже, да, в принципе, стало? Сюда не это. Вот пошли, пойди. Что, мы на Урал идем? Ну, попробуем.
Ребят, смотрите, если я выключу камеру, значит там очень опасно стало идти. Давай, ты сможешь. Ты сможешь. Я знаю. Я все смогу. Я все смогу. Я клятву ей. Стой, меня жди. Меня подожди. Все хорошо. Вот отсюда мы спустились. Идемте дальше. Ребят, мне пипец как страшно сейчас. Вы понимаете, что за это... Смотрите, как Людмила это проходит, это испытание. Делать нечего, выглядит. Все, она прошла, ребят. Я вот так беру-ка. Дай мне Стой, все хорошо. руку. Смотри, что я сейчас сделаю. Оп. Видите, ребята, я просто вот на это дерево держала, спустилась сюда и теперь перешагивать надо. Стой, меня жди. Тут смотрите, как обломилось все. Ребята, я еще раз говорю, если я вот отключу от дивана, если, ребята, если я отключу камеру, значит, ребят, очень опасное где-то место. Пойдем туда. А здесь же можно, да, пройти? Не знаю. Мы здесь ходили. Можно я потрогаю? Да не, я хочу на камеру, ребят. Ёп. Извиняюсь. Я его сорвала! Такой грибок. Пока грибок. Нет, я его возьму. Да, пойдем на Урал, пожалуйста. Куда мы зашли уже, а? Мы сейчас потеряемся. Здесь мы далеко не пойдем. Пойдемте посмотрим, что тут. Да ну там не пройду. Пойдем, Да не пройду. попробуем. Это, наверное, выброшу. Мне страшно. А что идешь туда? Медведи вдруг. Лисы вдруг, а? Тут же ходят. Скорее всего, ходят уже здесь. Мамочка. Вот так, пойдем попробуем пройти. Мы сейчас заблудимся. Мы заблудимся, ты понимаешь? Мы заблудимся. Бабуль. Мы пройдем. Ребят, все хорошо, мы пришли сюда. Стой. Вот по двери. Видишь, как они ходят, да? Пошли. По двери пойдем. Вот ты вывела. Ребят, смотрите, что тут происходит. О, вот за это надо держаться. Умоляю. Размыла. Все, я просто боюсь ее спать. А, ты что, я думала, это лиса какая-нибудь выбежала. Все, спасибо. Там она качается. Ну иди, проходи. Я просто тебе предупреждаю тебя. Иди, проходи, а то еще Светку не поеду. Ой. Мы сюда идем. Ну, здесь же ходят, да? В чем прикол? Ходит, видно по следам, что ходит. Ну, да. Вот, понимаете, как боковато стало. Мы идем на Урал. А пойдем еще на лестницу сходим. Пойдем? Пойдем? Баб. Потом сходим. Ну, сейчас, когда мы... Сейчас посмотрим. Да. Что творится. Проходим. Ну, тут как бы нормально можно. Видно, что ходят. Тут отходы разные. Помаши, ребятам. Мы идем, да, Люда? Я боюсь-то уронить камеру просто. Вон наш Урал. А идем, мы же вот так ходили, пошли. Ну, да. Пойдем, мы вот так. Я просто путь вспоминаю. Мы также сдвигали. Все, тут прям чистый проход. Что, можно вон там пойти? Ну, ждем Людмилу Лав. Стой. Ну, тут грязи еще уже, видишь. А пойдем Тут просто. мы не пойдем уж точно. Тут, подожди, тут опять вода, да? Берег смыло. Да? Ну, вот немножко вода сойдет, вот это вот. И можно будет. Видишь, глубже стало. Угу. Ребят, сейчас, в общем, я вам поснимаю разные кадры. Поснимай, потом деду отправишь тоже. Пошли.
Пошли Все, обследовать дальше, где это. ребят, давай тут еще чуть-чуть погуляем, давай. Ну, зайдем, может, грибы какие-нибудь поищем. Интересненько. Ребят, я иду всегда впереди, чтобы, если что, Людмилу Лав предупреждать. Вы не думаете, что мы в лесу каком-то заблудились? Это Урал. Там тоже какие-то дачи. Да, Людмила Лав? Там просто какая, 13-14 улица. Угу. Это вот на этот 13-й столб загорелся. Нет, или там 13. Я не знаю, но смотрите, какая красота просто. Ребят, смотри. А это дерево давно тут, оно огромное. Тут еще горит, посмотри. Какой? Хороший, Сорвать? Сыроежка. Сорвать? Ну, сорви. А куда его девать-то? Возьмем сейчас. Да, это сыроежка, кстати. Возьми, подержи. Съедобный. Пойдем. Пахнет хорошо. Мы нашли гриб. Ребят, вот этому дереву я не знаю, сколько лет. Вы сами посмотрите. Кончится там это заряд. Это вот, ребят. Понимаешь, что Все, идем. И обратно. Я знаю. Ребят, мы идем на лестницу. Сейчас мы дойдем с вами, я переключу кадр. Видите, опять та же самая дверь, мы не потерялись. Не бойтесь. Ай! Опять мой фирменный крик. Вот смотрите, видите, ходит по следам. А надо держаться за это дерево, а то дерево выдержало. А как здесь забираться-то? я с этим говорю. Давай мне. Я помогаю Людмиле Лав, потому что она может упасть с этим грибом. Смотри, ты резко, да. Идем. Пошли вот здесь. Ай, Вот, пошли. ёпта. Извиняюсь. Вот здесь, наверное, пройдем. Стой, стой. Осторожно. Вот, смотри, держи за дерево. Там же дерево. Ой, все. А куда мы зашли? А, вот туда, да, идти? Я просто думаю, сюда идти. Держи малоежку, мы идем на лестницу, да, получается? Сыроежка, малоежка. Смотри сюда. На лестницу, да, ребят, Короче, идем. мы с тобой обследовали здесь, можно. Мы идем на лестницу, ребят. Смотрите. Так, перешагиваем. Перешагиваем Людмилу дерево. И смотри, здесь тоже Так, осторожно. все хорошо, все. Держись за дерево. Я там рядом с вот этими корнями была. Вот с вот этими. Как бы не грохнуть носом. На, бери этот. Опять. Смотрите, ребят. Давай. Ай, меня кто-то кусает. А тут, смотрите, какой жук. Классный. Я вот здесь вот сейчас через это. Все, ребята. Вот здесь, смотри, аккуратно, окей? Подождите, у меня что-то с камерой. Так. Так. Вот здесь лучше, ребят, идти по краю, я вам серьезно говорю. А ну их малоежку эту. Малоежку. Малоежку. Не могу. Ай, ухват. Все. Молодец. Я скалолазом, мне кажется. Проходит. Все. Потом за вот это, да, маленькое, потом резко за вот это. Все, ребят, мы вышли. А смотрите, какой цветок классный. Вышли. Пойдемте на лестницу. На лестницу. Сейчас. Пойдемте на лестницу. Вот наша дача. Не обращайте внимания на нее, она просто такая. Дальше мы идем туда на лестницу. Что сломала? Давай, это оставим. Чего сломала? Ребята, к вам вернусь. Ребята, опять всем приветик. Помаши. Расскажи, куда мы идем теперь. Теперь мы идем в другой пляж. Называется лестница, ребят. Лестница. Ее вроде нету, потому что ее унесло. В общем, да, Людмила? Да. А можно ты поснимаешь?
Не хочу, Ну Соф. просто держи. Не хочу. Ну подержи телефон. Ой, не телефон, а камеру. Извиняюсь, я кнопку. Да, и снимай меня. Мы не идем, там бабочки их летают. Мы идем на лестницу, да, Люда? Мгм. Ты только камеру пальцами закрываешь. Соф, на, все. Все, ребят, она не может. Это жарко, пипец. А, видишь, как здесь? Где солнце, я не знаю, вон. Извиняюсь, кадр, что вот здесь прям хорошо. Насыпали, отсыпали, все насыпали. Ребят, мне кажется, плохо станет, мне жарко, пипец. Ну, было без мокрого. Да нет, не в ногах жарко, везде мне жарко. Пипец. Не надо говорить, зачем вы тогда вообще идете. Хотим, ребят, идем. Вот, смотрите, тут сажают уже. Немного жара спадает. А помнишь, раньше на этой лестнице как много народу, да, было? Знаете, ты уж даже ничего не посадила. Картон. Дерево как пугало, да? Или это пугало? Это дерево. А это тоже забор хотели не построить. Стойте. Можно я первая? О, ура, пошли. Ребята, раньше была лестница, сейчас ее, походу, нет, я не знаю. Видишь, по-моему, тоже отсыпали. Ребят, прикиньте, мы вот тут ходили раньше. Да просто это. Транспорт не ставится, а его ставят. Ну вот, этот Уральчик, это тот же самый, просто место другое. Фу, тут жара просто спала. Вот там рыбалка. Там, ребята, там. Да, баба, что ты? Мы хотели лестницу посмотреть, которой нет. Мы на лестницу сходим. Все с камерой пойду. Ну, пошли. Мила лавка пошла вон туда. Ой, это кто был, комар? Все, Людмила лавка возвращается, да? Ребят, мы туда идем. Че, пойдем? Здесь купаться знала бы, купальник одела. А я тоже хочу. Чистое дно, песочек и вообще. А я тоже хочу. Давай будем купаться ходить, давай. Ну, как папа, если приведет нас в следующий раз. Мы идем Не, на ну лестницу. здесь, помнишь, мы с тобой пройти не могли. Сейчас Ай, ё. осторожно, под ноги смотри. Стойте. Стой, на месте. Кстати, ищи свою качель, может здесь где-нибудь. Ой, качель. Какую качель? Ну, давай. В кустах, ребят. Извините, я вас пока что отключу. Стик снимаю. Я старше тебя. Так, смотри, под ноги. Да смотрю, я не слепая.
Ребят, пойдемте посмотрим. Лестницы тут нету. Тут раньше была лестница. Пойдемте позырим с вами. Здравствуйте, Людмила Лавка. Папа. Стойте. Ай, стойте. Ну ничего, здесь видно ход. Она есть! Есть, да. Ю. Ай! Меня пипец как понесло. Глубоко. Ну видишь, сразу спускаешься. Ой, лестница сохранилась. По крайней мере. Или они ее переставили? Нет. Ёп. Лягушка шуганула. Ребят, я хочу сюда спуститься на максималку. Дай ноги опласну. Ой, какая теплая. Дай. Что Ты с тобой? Я еще хотела бы на купальник, что здесь. Что было плохое. Баб, можешь меня поснимать? Так, ну чё ты свои сандалики мочишь, а? Да хватит меня кусать! Козлы! Бежать! Все хорошо здесь делаешь. Искупай меня, ой, не искупай, а поснимай меня вот так сверху. Телефон наверх сделай. Только вот так держи. Не вот этой стороной. Не закрывай тут, вот сюда. Да что ты закрываешь, баба? Так что? Да, вот так. Я побежал. Снимай меня. Сейчас. Теперь наведи. А ты куда? Тебе нельзя их мочить. Нет, на меня камеру наведи. Вот так сделай. Сейчас. Все, пошли. А если я в Урал упаду? Ну вот, смотри, тут глубоко. Пошли. Поснимай. Да нет, я хочу прыгнуть. Держи вот так наверх телефон, на самый верх. Вот так. Да у меня рука болит, я не могу наверх поднимать. Ты не понимаешь, что ли? Вот так. Выше немного. Да, как можешь. Вот сюда теперь наведи. Чтобы меня, блин, было. Меня, чтобы видно было. Ты сама буду Ой, снимать. на, все, пошли. Улетаем и в небо. Сейчас, еще, стой. Куда подбежала? Ура, камера 05X. Нифига она далеко. Это что там далеко зашла? Я не знаю, что было. Вообще. Улетаю, улетаю, улетаю и... Ты видела, как я телефон подбросила и вот так села? Улетаю и в небо. Ха-ха-ха. Ребят, всем пока. Потому что мне уже камера. Всем пока. Скажи всем пока. Всем пока. Вот, всем пока. Пока.